Посмотрите, какое за нами черное прям небо. Видимо, долго его очень сдерживали. И хотела обратить ваше внимание, собственно, не на небо, а на пушки, ребят. Раньше здесь не было. Свежепокрашен. Красиво, правда? Ребята, творится ураган! Я не знаю, что все, ветер, люди побежали, короче. Не в землю нашу полегли когда-то, превратились в белых журавлей. Они до сих поры с времен тех далей летят и... Ребят, простите за внешний вид и за мокрую камеру. Она даже вспотела. Она спотела. Вы спрятались за какой-то памятник, его раньше здесь не было. Мы говорим, хороший памятник поставили. Мы замолкаем, глядя в небеса. Всем привет! Вы на канале «Куда поехать?» и с вами снова Юля и Саша. И мы сегодня, 9 мая, поздравляем наших дорогих ветеранов с праздником, с Днем Великой Победы. Да, сейчас 74-я годовщина этого праздника, и мы с Сашечкой решили приехать не в центр Москвы, который уже вам показывали, а в символическое, сказала, место мы приехали в Парк Победы на Поклонной горе. Да какой Парк Победы? Ты стоишь в Триумфальной арке. Ну, Триумфальная арка тоже имеет свою очень богатую историю, но об этом узнать чуть позже, а пока начинаем. На самом деле, ребятки, очень душно, и вот полное ощущение, что вот-вот начнется дождик. Его, конечно, пытаются периодически разгонять, но пока плохо получается. Но, несмотря на это, ребят, здесь очень много людей, очень много гостей столицы, очень много туристов из других стран. Люди все позитивно радуются, покупают пилотки, делают классные фоточки. В общем, праздник все равно, он есть праздник, несмотря на то, какая погода за окном и над нами. Теперь пару слов про арку, которая за моей спиной. Изначально такая же арка была построена в 814 году в честь победы в войне 812. Но она была деревянной и показала свою недолговечность. А потом перестраивали каменную арку на площади от Тверской заставы. Но потом ее разобрали, убрали. В общем, короче, вот эта арка за моей спиной, ребят, это то, что восстановили. Работали очень много, как, Саша, называется, реконструкторы? Да? В общем, реконструкторов, которые буквально каждую деталь, каждый там элемент этой арки восстанавливали. И теперь она стоит здесь на Кутузовском проспекте и радует нас. В общем, не буду много говорить об истории, чтобы вам не было скучно. Мы все-таки канал про путешествия, поэтому собираемся и идем с вами в Парк Победы. Посмотрим, как люди гуляют там. Теперь хотелось бы сказать пару слов о том, как сюда добраться, ребят. Стоп, стена, туристы, не мешай. Не вздумайте, пожалуйста, не вздумайте, как мы в празднике приезжать сюда на машине. Да почему нет? Нормально. Запарковались хрен знает где, километров за 5 отсюда. Мы час искали, где припарковаться. Как вы видите, вот видите такой же забор, вся улица перекрыта, заезды, съезды во дворы перекрыты. Но все сделано, конечно, в целях безопасности, поэтому лучше приезжать сюда на метро. А на какой станции метро нам надо приехать? Сейчас расскажет Саша. Я что, метро ест? Метро есть. Короче, ребятки, приезжайте Победы, да? на станцию метро Парк Победы, Арбатско-Покровская веточки, и выходите, собственно, в город. И знаете, столько людей воспользовались этим советом, очень много людей, даже те, кто участвовали в бессмертном полку, с фотографией своих родных и близких, тоже здесь. Думаешь, он уже закончился? Я не знаю, но все то, что я таких людей видела. И смотрите, ребят, что самое уникальное. И Сашечка, ты, наверное, тоже не знал, что станция Парк Победы вторая по глубине станция в России. Представляете, что вы Я смотрите? бы на вашем месте ей не верил. Она меня сегодня обманула уже 6 раз. 6. Не один, не два. Нет, Саша, сейчас я не вру. Чтобы спуститься вниз, надо спуститься на глубину 84 метра. И глубже
М-16 только от Новороссийска в Санкт-Петербурге. Представляешь? Да, Так ну что ладно. обязательно стоит здесь, ребяточки, побывать. Я Хотя бы думаю, на станция разговор. ВДНХ побольше. Нет. Нет? Нет. Если верить интернету и Википедии, нет, Саша, нет. В общем, мы выходим с вами на улицу, уже осталось совсем чуть-чуть, и мы посмотрим, что же там есть интересного сегодня в праздник 9 мая. А что там есть? Мы видим? Меня самой, простите, так душно, что я реально уже чувствую себя немножко, что я таю. Приходится ее держать. А нет ощущения, что Юго-Восточная Азия? Да. Вот прям, Да. уж лучше пошел дождик кратковременно, он такой освежающий. И было хорошо. Ну ничего страшного, мы не унываем. потому что- Сегодня тут все отцеплено. Везде полицейские, везде кордоны, везде рамки металлоискателей. Все ради безопасности. Праздник. Если честно, ребята, напишите, пожалуйста, в комментариях, вот только честно, как вы реально любите проводить праздник? Вот, положа руку на сердце, я в праздники люблю проводить с друзьями, на природе, ну никак не ехать в центр города. А друг у нее, как вы понимаете, я. Вот. Но мы не могли не приехать сюда сегодня, потому что уверены, что это интересно вам. Но вы пишите, как вы реально предпочитаете проводить праздники. На природе с друзьями или в самой гуще событий. Все, ребяточки, проходим. Все, как мы любим, ребяточки, очень много полиции, досматривают сумочки, есть металлоискатели. То есть... Что мне бросилось в глаза, сейчас пока Юлия вам пытается что-то рассказать, стоят пушки именно на Поклонной горе. Там, где часы расположены. Ну, мы сейчас вам все расскажем. В общем, ребята, приятно гулять, чувствуешь себя в безопасности. Это очень крутенько. И первое, что я вам хочу показать, Саша, это уникальные, единственные в мире, точнее, самые большие цветочные часы. Пойдемте. Да ну ладно, большие. Пойдем посмотрим. А вот вы не верили, а они за моей спиной. Представляете, ребят, это правда, если верить интернету, самые большие цветочные часы в мире, диаметр 10 метров. А чтобы как бы наполнить их цветочками, нужно 8000 цветов. Саш, мне кажется, дождик начинается, напросилась. Вот не успела сказать, да лучше пусть будет дождик, а теперь думаю, зачем я это сказала? Ну, я накаркала. Короче, посмотрите, как бегут люди. Наверняка, пока я снимал детали, она вам сказала, что сегодня очень душно и попросила дождик, да? Да, я же, знаешь, Сашечка, думаю, нам с тобой везет быть в интересных местах в городе одним. Вот такое ощущение, что все побежали резко на выход, и мы вам будем показывать Парк Победы в гордом одиночестве. А Хорошо? откуда у нас такой зонтик? А это я купила зонтик а-ля Париж. Та-да-да! А-ля Париж. Ну, в общем, дождик нам не помеха, мы все равно идем с вами гулять. Да, Саша? Да. Так, погнали. Отобрала у Сашки зонтик. Он сказал, что он ему не нужен, поэтому пока он снимает для вас всякие красивости, я хочу рассказать, почему, собственно, эту гору назвали Поклонной. На самом деле это пошло очень из давних времен, а здесь был пологий холм, и все люди, которые следовали в Москву по Смоленской дороге, останавливались здесь, чтобы поклониться городу и его церквям. Также здесь встречали высокопоставленных людей, там всяких, не знаю, дипломатов. В общем, отсюда и пошло название Поклонная гора. Мы сейчас здесь, а сам Парк Победы, как я уже говорила, открыли в честь 50-летия Победы в Великой Отечественной войне. Он, как я умно хочу сказать, прям, знаете, аж тяжко. Но, в общем, суть в том, что, да, он посвящен памяти всем погибшим и пропавшим без вести в Великой Отечественной войне. И, собственно, его открыли в 1995 году. Посмотрите, какое за нами черное прям небо. Видимо, долго его очень сдерживали. И хотела обратить ваше внимание, собственно, не на небо, а на пушки, ребят. Раньше здесь не было. Свежепокрашен. Красиво, правда? Ребята, творится ураган! Я не знаю, что все, ветер, люди побежали, короче. Ну, загорелись часы, красиво-то как! В общем, все бегут, мы попали в дождь. Ни хрена себе праздник, 9 мая, куда? Камеры, кирдык, вы, наверное, ничего не видите. Ураган, Саш!
Простите за внешний вид и за мокрую камеру. Она даже вспотела. Она спотела. Мы спрятали за какой-то памятник, его раньше здесь не было. Мы говорим, хороший памятник поставили. Короче, настоящий ураган. Я не знаю, что делать уже. Конечно, никто же гулять особо не хочет, да и невозможно физически. В общем, посмотрим, чем это все закончится. Даже нарезку выдал. Это в Москву-Сити уже видно, да? Нет. Парк Победы резко опустел, ребята, очень холодно, если честно. Погода вносит свои коррективы. В Египте было холоднее. Да, не знаю, сможем ли мы продолжать снимать, кончится ли эта гроза, потому что бьют молнии. Вот, но пока стоим и держимся, потому что уйти не можем, нас просто снесет. Сегодня День Победы, и мы тоже побеждаем всех. Да, сейчас ждем победы в любом случае, ребят. Все бегут, а праздник продолжается. Музыка играет, светят огонечки, в общем, все классно и хорошо. А мы словно мокрая курица шагаем босиком по улице. Я мокрая, вот просто от кончиков волос до кончиков пальчиков. Сейчас Сон до многие головы. из вас спрашивают, наверное, себя или нас, какого хрена вы не идете в машину? Да потому что машина очень далеко. Километров 6. На той стороне дороги. Вот. А чтобы перейти дорогу, нужно спуститься в подземный переход. Это Кутузовский проспект. Короче, ребячки, не Весь знаю. подземный переход Да. забит людьми. Ребячки, в любом случае мы поздравляем вас с праздником. Даже если мы вам сегодня не сможем показать Парк Победы, потому что погода, судя по всему, не распогодится. Вы же услышали, как она торопышка, да? Даже сказать не дает. Давай, продолжай. В общем, ребяточки, если вдруг мы вам не покажем Парк Победы, скорее всего, мы вам его уже не покажем. Мы все равно поздравляем вас с праздником 9 мая. Вау! Да, я напросила, выпросила дождь, за кто меня тянул за язык, но зато так стало свежо, прохладно и хорошо. В общем, поздравляем вас искренне, ребят. Вы были с нами в эпицентре событий, попали с вами в дождик, немножко узнали, что такое площадь Парк Победы и Поклонная гора. А все остальное, значит, нам придется, Сашечка, вернуться и снять еще раз хорошую погодку. В общем, ребяточки, чудо не произошло, дождь не прекращается, и мы вынуждены уйти. Но буквально два слова про Парк Победы я все-таки скажу. Сейчас мы идем по главной аллее, и за моей спиной, за нашей спиной вы видите стелу. Это стела Победы, и какая у нее, Саш, высота? 141,8 метра. Но это все неспроста, ребята. Ровно 1418 дней шла Великая Отечественная война, поэтому здесь все как будет Ты символика. же сама все знаешь, что ты меня спрашиваешь? Также за нашими спинами видите фонтаны, ребят. Их тоже 1000, вот столько, сколько дней войны было. И ночью они светят. Дни войны было, слышишь? Ночью они подсвечиваются очень красивым красным светом, тоже символизируя память погибших. Также здесь на территории есть главный военный музей, где хранится то самое здание, которое водрузили на Рейхстаг в 45 году. Как поняли, на салют мы не останемся, идет дождик, отменили даже концерт. А если машина там стоит? Через третье кольцо? Да. Охренеть! Там переполнено метро. Она не метро, нам машину. Короче, нас не пропускают, сказали обходить аж через третье транспортное. Через третье кольцо это туда идти. Километр больше. Подожди. Короче, сегодня день не задался, но все равно праздник. В общем, салютов вы, ребят, не дождетесь. Концерт отменили. Мы идем к машине. Говорим вам пока-пока. Спасибо, что с нами вместе были здесь, замерзли, порадовались, посмеялись над нами мокрыми. Ну, в общем, все будет хорошо. Спешим домой выпускать, делать этот выпуск для вас, ребячки. Постскриптум. Думайте, что говорите.
иногда ваши слова становятся реальностью. Я не знаю, зачем я сказанула про этот дождь. Лучше бы было жарко и солнечно, чем мокро и холодно. Мы сейчас, Саша, просто мокрый от и до, хлюпает все в ногах. И очень-очень я, если честно, замерзла. Но вот, к сожалению, нас не пустили в метро. А метро-то нам и не нужно было. Нам нужно было только попасть в переход, чтобы перейти Кутузовский проспект на другую сторону, там, где стоит у нас машина. Но метро переполнено, закрыли и весь переход. И сказали, идите аж до третьего кольца, до следующей станции метро. Понимаете, нам огромный круг, ну, у нас выбора нет, машина-то у нас стоит там, где стоит. Поэтому мы с Сашкой сейчас будем искать окольные пути. И все-таки, повторюсь еще раз, как я уже сказала в начале этого видео, честно вам скажу, конечно, мероприятия, это интересно, концерты и так далее, устраивает, да, там город, в каждом городе это есть. Это Большие классно. праздники, сидите дома, пока ее не перебьет, она будет разговаривать очень-очень Ну, много. короче, лучше большие праздники никуда не выходить, потому что толпу народу. Смотрите телевизор, отдыхайте, идите на шашлык, еще куда-нибудь, но никак не в общественные места. Но в любом случае, спасибо, что вы были с нами. Мы честно-честно хотели вам показать очень много красивого и интересного. Но вот случился вот такой вот ураган на 9 мая, что тоже по-своему интересно. Спасибо, что все это видели, что были с нами, мокли с нами, нас морально поддерживали. Надеюсь, никто над нами не посмеялся, потому что не надо радоваться чужому несчастью. Вот. А теперь уже точно всем пока-пока. Бежим домой, монтирую для вас этот видосик. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сих поры с времен тех далей летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем.